В чем еще преимущество вот такого камина с рубашкой? Ты когда дома, ты подкидываешь, топится. Когда ты ложишься спать, но он все равно переходит в автоматическое управление, когда бак наполнится кипятком, за то время этот канал прогреется хорошо, не будет конденсировать, будет отдавать тепло в дом. Когда ты ложишься спать, в камине образовывается такая шайба из угля. Эта шайба из угля, гарантирую тебе, если это 12 киловаттник, 16 киловаттник, до утра шайба из угля тянет, подает, еще подогревает хату. Ты утром встаешь, берешь металлическое ведро, половина углей, такую грали делаешь, лопатку, откидываешь угольки в сторону, пепел в ведро, угли остались, подкидал дров, закрыл дверку, ушел на работу. Оно разгорается, ты пришел с работы, так у меня работало всегда.